перископ майки .org. Заходи на страницу, не пожалеешь, бро. Тут толстовки, костюмы, шапки, футболки, одежда с огромным каталогом принтов. Выражай себя в принтах и дари подарки близким. Контроль качества, ты не будешь в зоне риска. Окей, ты еще не понял, заходи. Тут ссылка в описании, это лучший магазин. Бау. Да, и потом на студию, да? Ну, а я поеду тоже на работу. А ты куда идешь? Тоже на работу поеду. Молодец. Здорово, ребят, здорово. Салюты, салюты. Юрас. Юра, здорово, братуша. А ничего, ничего, по-тихому, по-тихому. Йоу-йоу. На альбоме. А ты чё хотел? Пасип, ребят. Блин, не пойму, что на глазу, что бать там телефон. Ты чё ругаешься матом? Чё? Говори. Чё ты хотел сказать? Чё-то про тяжелые наркотики, что ли? Алло. Заража. Алло. Алло. Йоу! Слушайте, ребят, я ж ничего, блядь, страшного особо не сказал. Просто сказал свое мнение. Вот. А если это, вы же знаете, крок никуда не пропадает, его всегда можно найти, подтянуть за любой разговор, да? Прямой эфир? А что, мне надо обязательно разговаривать? Может, я хочу просто показать свое лицо? Свой нос? Свои зубы? Я могу даже показать... Знаете, что? Я как раз еду на студиечку, вот остановился возле нее, и сейчас буду записывать новый трек. Поэтому, ребят, всех люблю, ценю, благодарю. Благодарю.
Охуеть. Я знаю, что вы хотите написать, что я старый уже. Но мы все стареем. Да заткнись ты уже, Костя. А что, у меня ключ где-то? Две жопки уже у меня. Нет сил треки делать, понимаете? А, я ж забыл сказать. Мне операцию сделали на мозг. Не могу рифмовать теперь. Только простые рифмы теперь. Будете треки слушать? С простыми рифмами. Такие, как дальше фальш. Простите, пожалуйста, что я тряс камерой. Вновь любовь, кровь, морковь, бровь. Это не шляпка, это шапка, которая такие только у меня и еще у двух человек в России. Так, ребят, всем хорошо, всем добро. А ну подожди, а что это за тема тут была? Немножечко не выспался. Ля, у меня в натуре мешки под глазами, да? Ребят, я еще появлюсь. Значит, указания сегодня на день дам. Спасибо. Угу. Эх, ребят, не могу нормальный трек сделать, подстричься не могу. Эх, задолбали мне эти песни. Ребят, опять засада, опять ничего не получается. Просто не получается, сука, и все. Шесть. Что-то ничего не выходит.
путнее, настроение упало. Тут горит в груди, смотри, мне не даст больше никто такой любви, как ты. Дороже золота, твой день весны, но ни воды, второй такой для меня нету. А у меня тут горит в груди. Смотри, мне не даст больше никто такой любви, как ты. Ребят, тяжелое дело, это музыка, честно скажу. Что за дрова, ребят? Песня называется «Большая земля». Я не смотрел батл, ребят, и не буду смотреть. Не буду. Да, я залипаю на студии. С самого утра. Устал, что-то глаза болят, надо развеяться немного. Да, это я. Дороже золота цветы. Никитос. О, Господи, Никит, и ты что ли смотрел? Пожалуйста, давайте не будем о батле больше разговаривать. Спасибо. Зеленоград, салям. Салям. А когда у Смоки альбом? Сегодня, что ли? Нет, к сожалению, не соблюдаю пост. Но пытаюсь. По здоровью немного нужно. Я? Что я вчера отмечал? Господи. Неужели я так старею, что у меня постоянно речь, что я что-то отмечаю, бухаю? Я просто не стриженный.
абсолютно трезвый. Здорово. О, Юлька, привет. Привет, одноклассница. Привет. Смотрите, какие у меня штучки такие красивые. Здесь вот с таким сидим, крутим. О, thank so much. Где кто-то пришел? Кто-то идет. Тихо. Я уже хотел выключать, думал, мусора. Это свой пацан. Так, ребят, ну что? Второй домашний в этом году. Я помчал, еще выйду в эфир. Пусть сразу. Давай на 42. Когда все время с меня тут падает на пол. Это мне не объяснить, что там есть внутри. Я могу открыть, но смотри, девчонка. Может, уже это говорил, ты меня прости. Гада подонка. Пусть разбивает колонки. И ты пустой, как звонка. И не смеешься, как звонка. Девчонка, девчонка. Пусть разбивает колонки. И ты пустой, как звонка. И не смеешься, так звонка. Девчонка, девчонка. Йоу! Йоу! Нарисуй меня на листе, каким ты сама меня видишь. Нарисуй меня рядом с собой, это сделала способна бикини. И дорогу нам теплым песком, что стоим рядом мы с тихой рекой. Мы лицом перед лицом, что тебе волосы глажу рукой. И дикий причал, одинокий на закате наш дикий причал. Криги человек невидимо, гордо пану тебя на плечах. Нарисуй, чтобы так как-то наша мечта, чтобы просто ничтяк. И этот волшебный закат, никогда бог, чтобы не подключал. Ведь пока ты со мной мимо дома и все ветер несет. Пока ты со мной, я кидаю всю вечность в костюм. И пока ты со мной дрожит мир, что меня так пасет. Пока ты со мной не стали готовы на все. Ведь пока ты со мной мимо дома и все ветер несет. Пока ты со мной, я кидаю всю вечность в костюм. И пока ты со мной дрожит мир, что меня так пасет. Пока ты со мной не стали готовы на все. Но я вечно за этот недалекий путь. Я мама дитя не сошлажу. Перебегла. Детка, волнуешься зря. Детка, мы больше встрял. Детка, он больше глядь. Волнами, волнами волосы локоны. Их жгучей нет, их сушить нет. Пока солнышко скрывается за окнами. И горит, этот вечер будет лучше всех. И так случится, а потом прорыв наоборот затмит. Это были наверное пробежать. Подарок, peace, peace. Я почти готова.